Давайте сегодня обсудим тему посуды. Вот, в условиях дефицита воды мы моем ее таким образом. Оля нам помогает. Много помощников. Вот. Посуды на самом деле не хватает каждому, поэтому мы приспособили лист металлопрофиля и еду насыпаем туда. А когда у нас много жидкой еды, допустим, кашу раздаем или остатки из столовой, то мы наливаем вот в такую посуду.